Всем привет! Сегодня мы научимся делать кактус астрофитум. Для этого нам понадобится пенопластовый шарик. У меня 15 сантиметров в диаметре. Вы можете взять такой же, побольше или поменьше. Здесь все зависит от вашей фантазии. Также будем использовать иранский фоамиран 2-мм, иранский фоамиран 1-мм. У меня здесь даже 0,8 мм. Нам понадобятся вот такие пушистые шарики. У меня серого цвета, можно воспользоваться белыми. Если вы не найдете такие шарики, тогда я научу вас делать их из зефирного фоамирана, флоковой пудры и акрилового лака. Далее мы будем использовать краску акриловую, зеленую, желтую и белую. Нам понадобится здесь пилочка для ногтей, вот такая удлиненная, клеевой пистолет, ножницы, линейка и нож. Это все, что нам понадобится сегодня. Ну и, конечно же, утюг. Первое, что мы должны сделать, это разделить наш шарик на ровные полосочки. Итак, найдем центр. Делаем небольшой надрез. Далее точно так же перпендикулярно делаем надрезы здесь. И теперь разделяем все наши получившиеся треугольники. Так, раз. Старайтесь делать это ровно. И вот смотрите, у меня сейчас уже кусочек оторвался. В идеале такого не должно быть. Старайтесь делать аккуратно, так, чтобы пенопласт не ломался. Нож должен быть достаточно острым. Делаем надрезы примерно 1,5 сантиметра внутрь. Аккуратненько. Точно так же делаем с этой стороны, но старайтесь проводить так, чтобы потом все наши радиальные полосочки сошлись в одну. Ну, поехали! После того, как вы ровно разделили ваш шарик на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 частей, пройдитесь еще раз ножиком и как бы раздвигая в разные стороны наши углубления по всему шарику. Как бы раскрывая углубления в разные стороны полностью все полосочки. Аккуратно, старайтесь не сломать пенопласт. Проработав шарик таким образом, берем линеечку и измеряем в самом широком месте нашу полосочку кактуса. У меня получается 4,5 сантиметра. Я добавляю примерно 2 сантиметра. То есть полосочки буду вырезать дальше 6,5 сантиметров. Возьмем фоамиран иранский 2-мм и нарежем полосочки, 8 полосочек размером 6,5 сантиметров в ширину и примерно, так, наш шарик 15 сантиметров, ну где-то, наверное, сантиметров 20 в длину. Отрежем далее, позже по длине, будем ориентироваться на месте. Итак, я нарезала 8 вот таких полосочек. Теперь нам нужно будет у основания, у вершинки, немножко срезать на угол. Я сгибаю нашу полосочку и буквально вот так на глаз срезаю 2,5 сантиметра уголочек. Вот таким образом. Это нам нужно для того, чтобы потом было удобно закруглять край кактуса. Поехали!
Для того, чтобы полосочки кактуса были выпуклыми, берем нашу заготовку, загибаем ее пополам и проклеиваем клеем. Потом зажимаем пальчиками, таким образом, чтобы был виден желобок. Поехали! Обработав все лепестки, все полосочки кактуса, сейчас будем их оформлять. Для этого нам понадобится пилочка. Итак, берем полосочку, вот наш центр, вот один из лепестков, назовем их так, и прикладываем чуть-чуть длиннее центра, примерно на 1 сантиметр, вот таким образом. И начинаем пилочкой аккуратно вставлять наш фоамиран полости, вот в эти, которые мы сделали, в полосочки. Аккуратно вставляем, так как фоамиран из-за острой пилочки может порваться. Распределяем и аккуратненько начинаем вставлять фоамиран. Тихонечко. Можно начать не с самого уголка. Аккуратно нащупали и вставляем. Вот таким образом. Держите хорошо полосочку, чтобы она не съезжала, потому что здесь у нас с этой стороны точно так же нужно будет вставлять. Нащупали, вставляем. Если видите, что у вас слишком большой край, вот у меня тут целый сантиметр запаса, можно будет, как только ставите, протыкаете, так назовем это действие, можно будет просто лишнее срезать. Будьте максимально аккуратны, потому что можно прорвать вот таким образом фоамиран. Это испортит всю нашу заготовку. Сейчас я возьму ножницы, лишнее срежу, примерно вот столечко. Остальное просто уже протыкаю внутрь шарика пенопластового. Он очень подвижный, поэтому это можно сделать легко. Точно так же здесь в самом начале. И точно так же здесь. Здесь, видите, тоже у меня есть вот такой запас. Он мне будет только мешать, поэтому я его тоже срежу. Аккуратно. Здесь точно так же прорабатываем весь наш кактус. Вот здесь у меня уголочек, он немножко длиннее центра. Но ничего страшного, пока пусть будет таким, дальше мы уже разберемся. Поехали дальше. Здесь аккуратно точно так же протыкиваем палочкой еще. Вот такой интересный способ я придумала. Нигде его пока еще не видела. Поэтому он очень будет вам полезен. Возможно, вы где-то его еще будете использовать. Поэтому возьмите себе на заметку. Помимо кактуса, я думаю, можно где-то еще использовать такой способ, метод. Так, оставляем здесь у нас лишний фоамиран, пока не срезаем. Как только проработаем весь шарик, посмотрим, как будем крепить наш кактус в горшочке. Поэтому пока это не срезаем, пусть будет так. Прорабатываем все 9 лепестков, все 8 лепестков по кругу, точно так же, как я вам показала. Поехали!
пришло время обработать вот эти уголочки. Здесь должно быть полностью кругло и аккуратно. Именно поэтому мы сейчас срежем вот эти вот уголочки аккуратно. Начинаем срезать под углом 45 градусов. Все срезаем. Срезаем пока просто, чтобы было видно, что происходит. Дальше будем делать это аккуратней. Так, все под углом. Угу. Далее, что мы делаем? Теперь нам нужно будет подклеить все уголочки. И здесь обязательно выровнять вот эту поверхность. То есть, видите, здесь есть уголок, его быть не должно. Давайте сначала возьмем пистолет, подклеим все, аккуратно подтягивая сюда. Так. И теперь, как только клей схватился, выравниваем поверхность. Вот так. И здесь точно так же, чтобы было кругло, не было никаких уголочков. Все. Здесь еще можно немножко подрезать, чтобы было идеально. Вот так. Далее то же самое проделываем со следующей полосочкой кактуса. Подклеиваем. Дальше точно так же здесь отрезаем лишнее, аккуратно прорабатываем. Так, вот здесь у меня немножко расклеилось, поэтому я сверху добавлю клей. Не бойтесь, если будет неаккуратно, это только внутренний слой. У нас будет слой еще сверху. Так, аккуратненько. Здесь тоже нужно срезать, чтобы был более плавный переход. Так. И все остальное точно так же обрабатываем. Поехали! Отрезаем лишнее. Также и здесь точно так же выравниваем. Угу. Подклеиваем фоамиран к шарику.
Как вы уже, наверное, догадались, у нас теперь будет финишный слой. Фоамиран у нас теперь 0,8 мм. Точно так же и ран, он намного пластичнее, намного мягче. Именно поэтому здесь мы берем с запасом уже не 6,5, а я возьму 7 сантиметров. Это нужно для того, чтобы перекрыть этот желоб, поэтому поверхность увеличивается, соответственно, нужно брать больше материала. Отрезаем 8 полосочек точно так же. Здесь 7 сантиметров, здесь можно взять 20, может чуть-чуть побольше, чтобы потом можно было отрезать и варьировать. Вырезаем точно такие же полосочки. Поехали! Точно так же подрезаем уголочек. Так. И теперь здесь уже серединку подклеивать не нужно. Мы просто прикладываем. Делаем точно так же, как предыдущий слой. Чуть длиннее. Прикладываем. И снова начинаем с помощью пилочки аккуратно. Материал здесь уже намного мягче, так что очень аккуратно протыкиваем внутрь, таким образом, чтобы не порвать материал здесь, иначе будут дыры, будет некрасиво. Поэтому здесь начинается ювелирная работа. Вы поймете, что верхний слой протыкать намного легче. Ну, давайте назовем это законопачивать, конопатить наш фоамиран аккуратненько. Он уже никуда отсюда не денется. Подклеивать здесь необходимости нет. Просто аккуратно протыкаем. Здесь не протыкаем до конца, потом мы будем склеивать эти кусочки фоамирана между собой. Итак, аккуратно. Держите всегда центр. У нас материал очень мягкий и пластичный, поэтому мы всегда можем повернуть его в ту сторону, которая нам нужна. Здесь тоже все отрезаем лишнее. Никогда не угадаешь, сколько нужно будет, поэтому лучше брать всегда с запасом. Аккуратно, очень аккуратно. Фоамиран 0,8 мм, поэтому он очень нежный, тоненький и может повредиться. Протыкиваем. Обязательно смотрите, чтобы было нужное направление. Срезаем лишнее. Также при необходимости. Так. И аккуратно протыкиваем до конца. Угу. Все то же самое проделываем с этой стороны. Будьте внимательны, аккуратны, чтобы не было никаких разрывов фоамирана. Это очень важно. Здесь идет уже ювелирная работа. Так. Обрабатываем сначала самую широкую часть и здесь уже уходим на узкую. Вот у меня сколько получилось лишнего фоамирана, я все это отрежу. Так, проходимся, потому что если его мало, то возможность разрыва фоамирана увеличивается, и тем самым мы можем испортить все изделие. Лучше срезать лишнее. Так. Ну, как здесь работать, я думаю, вы уже поняли. Точно так же обрабатываем все остальные наши полосочки. Вот видите, какой желобок? Его хорошо видно, но тем не менее он не остренький, не выделяется. Тем самым давая вот классную, похожую на натуральную фактуру кактуса. Ну, поехали.
Если у вас вдруг случился такой разрыв, и такое бывает, я просто немножко пережала здесь и задела вот этот лепесток. Можно взять клеевой пистолет, аккуратненько, супер аккуратно нанести капельку клея и с помощью пилочки постараться перекрыть. То есть таким образом, чтобы фоамиран приклеился и больше не отходил. Все. Далее мы просто все это закрасим, и этого не будет видно. Главное, чтобы фоамиран не соскочил. Все, он приклеен. Здесь мы уже все закрасим. Действуйте очень аккуратно, ювелирно, чтобы не было таких разрывов. Итак, когда вы полностью проработали весь кактус, перейдем к вершине. Здесь точно так же нужно включить клеевой пистолет. Отрезаем кусочки, которые лишние здесь, и просто протыкиваем их внутрь, чтобы их не было видно. Поехали. Так, отрезаем лишнее. Наносим клей. И снова убираем лишнее, как в первый раз. Вот так же прорабатываем. Здесь можно чуть-чуть еще нанести сверху. Мы все это закрасим, этого видно не будет. Аккуратно проклеивайте и убирайте лишний фоамиран. Должно быть под углом. Сейчас попробуем обработать все остальные уголочки. Точно так же убираем лишнее. Наносим клей. Все проклеиваем хорошо. Отрезаем под углом. Так. Подрезаем еще чуть-чуть, чтобы было одинаково. Вот, идеально. Следующую точно так же. Наносим клей. Аккуратно открываем. Наносим клей. Зажимаем. И отрезаем лишнее. Если вы видите, что у вас где-то открывается фоамиран, то есть здесь не было спайки, то просто наносим клей сверху, аккуратно поджимаем и отрезаем лишнее. Если может где-то клей подтек, тоже можно подрезать. Или лишний материал. Точно так же. Здесь мы все закрасим, этого видно не будет. Но я думаю, что на 3 полосочках кактуса вы уже поняли, как это делать. Сейчас я доделаю остальное. Прорабатываем нижнюю часть. Приклеиваем верхний фоамиран к нижнему. Аккуратно. И далее подклеиваем одну часть
полосочки к другой. Вот таким образом, чтобы шов был изнутри, чтобы его не было видно. Поехали. После того, как подклеили все края, нужно их теперь сравнять и отрезать по одинаковой длине. Здесь у нас кактуса основного видно не будет. Мы посадим его в горшочек. Это будет примерно вот до сюда. Так что отрезайте до того момента, как ваш кактус будет входить в горшочек, ориентируясь на ту вазу или емкость, для которой вы его приготовили. Заготовочка для кактуса полностью готова. Вот так аккуратненько все получилось. Теперь нам нужно его покрасить и сделать колючки. Намешаем желтую и зеленую краску до такого приятно зеленого, светло-зеленого цвета. Вот примерно такой оттенок должен получиться у нас. Светлый, приятный зеленый. И полностью окрашиваем наш кактус. Это будет базовый зеленый цвет. Поехали! Наш кактус полностью просох, вот такого зеленого цвета. Вы можете сделать таким цветом, можете сделать немножечко посветлее. Здесь уже тоже зависит от вашей фантазии. Я покрасила в 2 слоя, так как укрывистость моей краски была не очень хорошая. Поэтому мне пришлось покрасить в 1 слой зеленый цвет краски. И сверху я еще подкрасила тем же самым зеленым цветом, для того, чтобы не просвечивал ярко-зеленый фоамиран. Точно так же поступаете вы, в зависимости от укрывистости вашей краски. Если вам нужно будет подкрасить, ничего страшного, 2-3 слоя вполне допустимо. Наш кактус вот с такими пробелами. Нам необходимо будет окрасить этот темно-зеленый кактус тоже небольшими крапинками. Для этого берем с хорошей укрывистостью белую акриловую краску и наносим небольшие мазки по всей поверхности кактуса. Поехали!
Окрашивайте кактус и делайте небольшие мазки практически сухой кистью, только с краской. Если у вас будет полупрозрачный цвет, то после высыхания ваши крапинки станут совершенно прозрачными. Этого быть не должно, поэтому берите много краски и практически не набирайте воду на кисть. Когда мы полностью окрасили вот такими пятнышками наш кактус, теперь делаем небольшой набрызг белого, зеленого и желтого цвета. Итак, берем на кисть белую краску и воду. И просто начинаем вот таким образом делать набрызг по всей поверхности кактуса. Вот обратите внимание, как красиво получается. Не забывайте со всех сторон, обязательно нужно это делать. Так, и наносим. Аккуратно переворачиваем и наносим со всех сторон. Здесь тоже все зависит от вашей фантазии. Можете добавить желтого, можете добавить зеленого, можно даже немножко оранжевого добавить. Чем разноцветнее будет ваш кактус, тем более реалистичным он получится. Но смотрите, чтобы не переборщить. Я перемешала желтый с оранжевым, у меня получился вот такой интересный оттенок. Так, наносим со всех сторон и делаем набрызг. Если у вас есть ненужная щетка зубная, то можно воспользоваться ей. Мне уже привычной кисточкой работать. После высыхания эти вкрапления становятся полупрозрачными и создают такой натуральный эффект. Вот я набрала такой светло-оливковый оттенок и тоже сейчас пройдусь и сделаю набрызг. По всей поверхности кактуса. Получается очень красиво, интересно и такой необычный оттенок. Не бойтесь экспериментировать, перемешивать цвета. Это будет вашей изюминкой. Ну, в общем-то, вот такой разноцветный, красивый, яркий кактус у меня получается. Пока наш кактус сохнет, давайте разберемся с колючками. Колючками будут служить наши вот эти пушистые бусинки. Это обыкновенные пластмассовые бусинки, покрытые ворсом. Вы можете взять эти бусинки и разделить ножом на две части. Аккуратно. Вот таким образом мы их поделим. Их станет, во-первых, в 2 раза больше, а во-вторых, они будут удобно крепиться на нашем кактусе. Если у вас есть возможность купить белые бусины, будет удобнее. У меня есть только серые, именно поэтому я покрашу их в белый цвет.
Итак, нам понадобится 24 такие бусинки. Я планирую разместить их по 3 в ряд, вот таким образом, на каждой полосочке. Полосочек у нас 8, 3 в ряд, это получается 24 бусинки. Итак, давайте окрасим. Полусухой кистью набираем белую акриловую краску с хорошим покрытием и просто наносим на наши пушистые шарики. Вот таким образом окрашиваем. У меня получилось окрасить в 2 слоя, потому что первый впитался. Именно поэтому здесь я тоже покрашу в 2 слоя. Самое интересное, что после окрашивания ворсинки и пушинки все равно видно. И есть этот самый эффект. Очень красиво получается. Итак, окрашиваем все бусины в 2 слоя. После того, как высохнет первый слой, он впитается, и наносим второй слой краски. Если у вас очень хорошая акриловая краска, которая полностью покрывает с первого раза, то этого будет достаточно. Для тех, кто не смог найти такие пушистые бусинки, нам понадобится акриловый лак, ворс, пудра и небольшой кусочек зефирного фоамирана. Вы можете воспользоваться остатками фоамирана, которые у вас остались от предыдущих работ. У меня сейчас ничего нет, поэтому я беру новый кусочек. Итак, подогреваем на утюге, немного растягиваем, чтобы его стало больше и он стал более пластичным. И просто вырезаем небольшой кружочек. Буквально просто из того, что есть. Кладем на утюг и начинаем подкручивать, делая небольшой кружочек. Формируем аккуратно, утюг горячий. Формируем кружочек в руках, переминаем. Здесь подойдут любые огрызки, которые у вас остались. Так, вот такой вот у меня получился наполнитель мягенький. И теперь я вырезаю тоже небольшой квадратик. Кладу внутрь нашу заготовку и немножечко подогревая на утюге, точно так же со всех сторон, перетираю нижнюю часть. И у нас получается вот такая полубусинка. Маленькая, меньше 1 сантиметра. Вот такая малюсенькая бусинка. Далее перекручиваем ее, перетираем. И даем немножечко остыть, приплющивая, потому что бусинка у нас должна быть плоская. Вот таким образом. Итак, далее раскрываем, капаем капельку клея к основанию вот сюда. И снова закрываем, перетирая в руках, чтобы все это фоамиран утончился, все перекрылось. И наша бусинка уже готова, чтобы она больше не порвалась. Отрезаем лишнее прям к самому основанию. Все. Вот такая аккуратная бусинка получилась. Вот у меня немножко торчит, поэтому я еще раз возьму капельку клея, чуть-чуть буквально, и приклею полностью к основанию. Все, готовая маленькая бусинка белого цвета. Далее наносим клей. Лак. У меня это обычный лак для ногтей. Вы лучше пользуйтесь акриловым лаком. Так. Открываем флок-пудру. Высыпаем немножко. Ну, я думаю, вы уже догадались, что мы будем делать. Итак, наносим лак по всей поверхности. Аккуратно. Бусинка ускользает. И пока не высох лак, просто окунаем пушистую пудру. Убираем все лишнее, немножечко прихлапываем таким образом, чтобы вся пудра хорошо приклеилась и потом уже не осыпалась. И вот готовая бусинка своими руками. Итак, теперь распределяем все наши бусинки. Наносим клей на обратную поверхность. Хорошенько наносим клей и начинаем распределять сверху. Вот примерно на этом уровне будет моя первая бусинка. Так. Далее я все буду ориентироваться на эту бусинку и размещу первый ряд по кругу. Поехали!
Переворачиваем кактус и распределяем еще 2 бусинки примерно на одном и том же расстоянии. У меня получается 4 сантиметра. Между бусинками расстояние будет 4 сантиметра. Итак, точно так же клеим аккуратно. Ориентируемся на одном и том же уровне, чтобы были все бусины. Я сейчас приклею 3 здесь и буду ориентироваться по ним для того, чтобы распределить на остальные полосочки. Так, вот таким образом. Теперь распределяем дальше. Итак, кактус практически готов. Осталось теперь только создать для него цветочек.